Друзья, снова приветствую вас на канале Разводня как хобби. Сегодня в очередной раз речь пойдет о разведении Данио цветной. Как вы помните, мы примерно дней 10-12 назад отсаживали там пары некоторые, но результат у нас не получился. И те пары, которые отнерестились, но икра была плохая, да, я их решил покормить немного живым кормом и потом по-новому посадить на нерест. И сейчас мы эти пары отберем и опять посадим на нерест. Вот здесь часть Данио осталась, те, которые нам не подошли для нереста. Ну, я отбирал там разных, зеленых, красных, даже синие, по-моему, одна или две есть. И сейчас покажу, какие пары у нас образовались. Сейчас уже, правда, вечер. Я их посадил в 8 часов вечера. Значит, смотрите, какие здесь получились. Не пары, а такие комбинации, да? Два самца зеленых, самочки там красные и самцы красные. Короче, такая получилась одна бригада. Значит, здесь что у нас? Здесь у нас зеленые и синяя самочка. Посмотрим, какой будет результат. Так как самочка у нас получилась синяя не от синих производителей, она просто как проброс. Либо от красных, либо от зеленых, не знаю. Так, и здесь такая компания. Зеленые в основном, но есть бордовая самочка. Темно-красная такая. Вот такие у нас получилось 3 нерестовика. Значит, что хочу сказать, что сегодня я их нерещу в чистом осмосе. Я этого никогда с Данио не делал, никогда не добавлял осмос, то есть все время нерестил под обычной водопроводной водой. Она примерно 8,2 pH у нее жесткость. Вот. Ну а сегодня решил посадить на осмосе, на чистом. Ну, посмотрим, какой будет результат. Говорят, должен быть нормальный. То есть в осмосе как бы вроде бы, как я так слышал, хорошо оплодотворяется икра. Вот эти наши красавцы такие. Ну все, оставляем их до утра. Обогреватели я оставляю, кислород оставляю. И завтра утром к ним заглянем. Ну, сетку я использую ту же самую, которую, как и всегда. Это обычная садовая сетка, ячейка 4 на 5 миллиметров или 4 на 4. Я уже точно и не помню. Ну, примерно так, не больше 5 миллиметров квадрат. Вот она, кстати, у меня. Вот она такая. Когда покупал ее в садовом магазине, то есть Данио сюда в нее не пролазит. То есть она нормальная для нереста. Вот немного поработали. Вот такой заказ уезжает в новые аквариумы. Меченосцы, тернеции, Данио и гуппи. Итак, время незаметно пробежало. 8 часов утра. Зашел я заглянуть, что у нас тут происходит. Движняк какой-то есть. Вчера, кстати, еще вечером положил им такой субстракт. Думаю, может, им поможет. Может, будет как-то интересней. Но, видите, движняк есть. Так, у этих тоже. Что-то, даже уже икринка вроде бы есть. Ну, а потом на нее посмотрим чуть попозже. А у этих тоже. Что-то там они творят. Ну, короче, ближе к обеду посмотрим на результат нереста. Так, на улице уже день. Смотрим на результаты нереста. Так. Сейчас я подсвечу еще, чтобы лучше было видно. Ну, давайте заглянем к этим. Они до сих пор еще мечутся. Ну, давайте ниже опустимся. О, видим, икра есть вдалеке. Так. Что у наших этих друзей? О, у этих икра есть, да. Я говорил, что ее видно чуть-чуть. Но они там еще продолжают там что-то там
Или то у них такая игра просто, не знаю. Ну и у этих, что здесь? Самочка вон там уже вдалеке сидит, уже ее самцы замучили, наверное. О, да конечно. Видите, сколько икры. Ну сейчас мы ее сыпем, наверное, в один нерестовичок. И потом на нее глянем. Икра наших Данио слита в один нерестовик. Вон ее здесь так достаточно много. Ну, думаю, больше 1000 это точно. Сейчас поставлю сюда аэрлифтный фильтр. Несомненно, брошу пол таблеточки эритромицина, потому что икра Данио созревает достаточно долго. И для того, чтобы грибок ее не побил, скажем так, нужно сделать обеззараживание. И сделаем включение уже тогда, когда в икринке будет видна личинка, либо когда она уже начнет выклевываться. Друзья, ну вот я на второй день заглянул к развивающейся икре Данио, да. И вот видите, есть некоторые белые точечки, то есть еще какое-то количество икры пропало. Ну вот сейчас попробую сверху вам показать, то есть сверху лучше видно, да. Вот есть прозрачная икра, а есть такая беленькие точечки. Вот сейчас я эту беленькие точечки эти поубираю. Буду я это делать с помощью трубки. Ну, вот этой такой трубочки, как ну, на кислород мы подаем, да, для аэрации. Хотя можно было, конечно, это не делать, но думаю, сразу покажу вам, как это происходит. Вот трубочка опущена. Другой конец трубочки зажимаю пальцем. Потом вот так вот к икринкам, икринки поднимаю вверх. И вот которые беленькие, они дольше опускаются и очень хорошо ловятся. Видите? Вот опять так само. Обычно я это не делаю. Как правило, нерест у Данио проходит нормально, как бы практически белой икры нет. То есть практически 100% выклев идет личинки. Но в этот раз, видите, поспешил, я все слил в один нерестовик. И получилось так, что есть неоплодотворенная икра. Вот таким образом практически она вся убирается. Не мог, друзья, вам не показать этот момент. Значит, 2,5 суток, как прошел нерест. Личинка в икринке развивается. И сейчас я ее приближу. И вы посмотрите, прямо видно, как эмбриончик крутится в икре. Вот смотрите, я по максимуму приблизил. Вот видно, эмбриончик прямо в икринке сидит. И если долго смотреть примерно в одно место, то можно обратить внимание, что они там двигаются в икринке. То есть у них уже формируются глаза. Позвоночник прямо видно. Прямо видно, что в икринке сидит прямо рыбка. То есть это такая специфика Данио, что весь, скажем так, малек или будущий малек, он формируется еще находясь в икринке. То есть у некоторых других видов рыб, например, у тернеции, то есть мы видим просто прозрачное что-то, и уже после того, как личинка выклюнулась, начинается процесс там образования глаз у него, там, ну, форма изменяется личинки. А вот в икре Данио, вот видите, прямо личинка превращается в малька прямо в икринке. И буквально там они выйдут из этой икры и там через сутки начинают уже плавать. 1,5, может быть, ну, в зависимости от воды, условий содержания и так дальше. Итак, друзья, для вас прошла секунда. Значит, сегодня, вот сейчас именно вечером я снимаю это видео. 4,5 суток, как был нерест. То есть утром было сегодня 4, ну вечер сейчас 4,5. Значит, как вы видите, уже вылупилась личинка.
которая висит вот на стеклышке, уже видно. Вон там, на той стеночке тоже есть. Сейчас я попробую фонариком подсветить, посмотрим, что на дне. Ну, на дне тоже видно, есть, еще есть и икра, но есть уже и личинка. Ну вот, на дне можно видеть, есть икринка, а рядом и личинка. То есть процесс начался. И даже видно, кстати, цвет уже. Есть зеленые, есть такие красноватые. Вон там можно видеть, и на дальней стенке они уже висят. Личинки. То есть, думаю, уже завтра к вечеру рыбка должна начать плавать. То есть личинка превратится в малька и будет плавать. Ну и, естественно, этот момент нужно не прозевать и сразу же ее покормить. Личинка Данио, вернее мальки Данио, рекомендуется кормить, первое кормление сделать мелким кормом, либо инфузорией, либо я, как у себя, я кормлю их солоноводной коловраткой. И после того, как малек первый раз покушал, он начинает уже сразу расти. И это через пару суток уже заметно. Вот можно видеть вдалеке. Личинки, прямо их много там лежит на дне. Вот еще прошла секунда. Значит, утро следующего дня. И вот смотрите. Некоторая часть личинки уже превратилась в малька. Вот они сверху плавают. Видите? Ну, изображают плавательное движение. Некоторые же даже хорошо плавают. И сейчас нужно не пропустить момент, когда рыбка начала плавать. Ну, еще не вся, конечно, еще много висит по стеночкам. Вон справа на стеночке, на передней здесь, слева. Вот. Но уже часть начала плавать. И нужно не пропустить этот момент. И сейчас мы им дадим солоноводной коловратки. А она обитает у меня вот здесь, в таком небольшом нерестовичке. Вот ее здесь тьма тьмущая. Сейчас я ее с очком поймаю. Вот, смотрите, какая мелкая, видите? И бросим малькам. И вот коловратка уже в нерестовике. Вот такая беленькие точечки, видите, маленькие. И малек их будет кушать. И начнет быстренько расти. И уже через день-два можно будет давать ему, ну когда они уже все поплывут, можно уже будет давать им только что выклюнувшуюся артемию. Они тогда еще быстрее начнут расти. Вот, пожалуйста, часть мальков уже плавает сверху. И кушает коловратку. Еще прошла 1 секунда. И сегодня, вот именно в этот момент, 6 суток как был нерест. Как можно видеть, весь малек уже плавает. На стеночках ничего нет. Он уже хорошо кушает. И я сегодня дал ему, вот сейчас обед уже, дал ему солоноводную коловратку и уже дал немного артемии. Возможно, кто-то из них уже начнет кушать артемию. И если мы к вечеру увидим, что артемию кушает большинство, то будем продолжать кормить его артемией. Соответственно, у него увеличится скорость роста, и он будет хорошо развиваться. Вот можно видеть, что его здесь достаточное количество. Он находится в основном на поверхности, но часть его есть и в толще воды. Животики у них полные, то есть они питают. В основном красные и зеленые рыбки. Итак, прошла еще секунда, и сегодня 7 дней, как прошел нерест. Ну, считаем так, что 4 дня личинка, вернее, икринка развивалась.
И вот третий день, ну скажем даже второй день, как начал плавать малек. Вот он такой. Артемию он еще не берет. Ну как берет, но отдельные рыбки. Вот артемия тут на дне. Ну некоторые рыбки есть, но очень их мало, которые едят артемию. В основном едят коловратку. Ну либо инфузорию можно давать. Я думаю, еще это будет продолжаться дня 2-3. И потом они уже все полностью перейдут на артемию. Ну что, сегодня 10 суток, как прошел у нас нерест Данио цветной. Вот сегодня уже весь малек кушает артемию. 100%. Вот такие это дела. Друзья, кто досмотрел до этого момента, ставьте лайк видео для того, чтобы мы его могли продвинуть на просторах интернета. И до встречи в следующих видео. Пока.